просыпается, и над ним мирное небо. Город, словно громадная каменная книга. Ее страницы помнят наше прошлое, они хранят настоящее и рассказывают о дне, которое ожидает нас завтра. Тысячи тысяч людских судеб рождают судьбу города. И как у каждого человека есть своя доля, удел, так город для всех нас наша общая жизнь. Одна у нас с ним общая родословная. Одни памятники и живая история. Среди исторических дат и событий 23 августа, день освобождения Харькова от немецко-фашистских захватчиков, стоит в годах яростным светом. Не только люди, гранит и металл хранят память войны, как незаживающую рану. До сих пор под сердцем шевченковской Катерины свинец немецкого автомата. Мы сдали город в жестоких боях. На 23 месяца опустилась на город черная ночь оккупации. Сегодня, 23 августа, войска Степного фронта при активном содействии флангов войск Воронежского юго-западного фронтов в результате ожесточенных боев сломили сопротивление противника и штурмом овладели городом Харьков. Таким образом, вторая столица Украины, наш родной Харьков, освобожден от гнета немецко-фашистского. В этот же день звучал и другой салют. Салют траура и скорби. Мы прощались с погибшими товарищами. До конца войны еще были долгие дни и ночи жестоких боев и горестных утрат. Но мы знали, что придет время, и благодарная память человеческая поднимет бронзу и мрамор на местах, где земля родная полита кровью, на могилах тех, кто пал с оружием в руках, сквозь огонь прорываясь к родному дому. Товарищи, мы обращаемся к сердцу вашему, памяти вашей. Здесь погребен прах советских людей, погибших за свободу своей Родины. Тысячи и тысячи жизней оборваны автоматными очередями, петлями, виселицами, газовыми камерами. Но смерть не властна над памятью. Смерть бессильна перед подвигом народа, которая не потеряла бы близкого человека. Нет дома, которого не коснулись бы военные годы. У каждого свой счет к войне. У матерей за сыновей, чью гибель они никогда не поверят. И до самых последних дней все будут ждать и ждать их. У детей за отцов, от которых
памятью остались прощальные поцелуи и сильные руки, когда-то высоко поднявшие в воздух ребенка. У каждого свой счет к войне. Забвение для тех, кто до последней капли крови своей защищал нашу землю советскую, нашу священную родину. Товарищи, нам продолжать бессмертие их дела. Той металл в очищающем пламени. Жива память о тех, кого с нами нет, чьи короткие жизни со всеми их желаниями и мечтами оборвались на лету, чтобы мы жили за себя и за них. Память об этом с нами везде и всегда. Память хранит город.